Я только слышал о джунглях. Я жил во дворце, в клетке, как и ты сейчас. Я кусался, царапался и боролся всю свою жизнь. Пока однажды не прекратил. И заслужил их доверие. Заслужи их доверие, маленький брат. Теперь в джунглях небезопасно. Ты должен остаться в деревне. Все будет хорошо, маленький брат. Когда я тебя нашел, много сезонов назад, я думал, что смогу научить тебя быть одним из нас. Но я ошибался, Маугли. Ты вырос. Быстрее! Когда ты был детенышем, я смотрел тебе в глаза и не видел страха. Я верил, что однажды ты сможешь принести мир в джунгли. Но ты человек, Маугли. Я не человек! Но я не волк! Думаю, мы оба согласимся. Джунгли никогда не видели ничего подобного, Маугли.